Если какие-то вопросы возникнут, обращайтесь к ним. На сегодня мы с вами проговорим. Сегодня вы будете выполнять регулировку тепловых зазоров газораспределительного механизма двигателя автомобиля УАЗ. Так? И собирать электрическую цепь из предложенных деталей. Вы, наверное, это видите, все знаете, о чем речь идет. Замечательно. Так, далее. Соответственно, соблюдайте правила техники безопасности. Допускается к работе в рабочей одежде. Взяли с собой? В рабочей одежде должны быть. Об этом написали, говорили. Далее. Применяйте инструменты по назначению. Соблюдайте правила пользования инструментом, для того, чтобы руки остались целые, не позбивать пальцы. При сборке электрической цепи проверяйте все необходимые детали на исправность. Черную, да, момент, и вот так максимально, ну, пусть приближает. дальше. Дальше выделяет. Тут пойдешь, не пойдешь туда. Ребята, и пока технику надо будет пройти еще в том корпусе. Что пройти? Все, большим расстоянием щелка, это лучше себе теперь. Все, дальше. Да. Вот. И теперь по краю видишь, чтобы все было. Вот, если плечи меня припахал, увидел, я говорю, пойдешь на выход? Выход надо выше тебя сходить. А где там опять бросили? Нет, бегал, вот меня не бежали. Да, здесь его убрали. Нет, ты что, Сергей Шнегер, и я смотрю, не Да, я вот пошел. Вот это. Вон сидят пока эти, так выжимают, против еще. После штанги, видишь, 12 метров. Норма внесения препарата.
Так, Кирилл, улыбайся хоть маленько. Улыбаемся, молодой человек. Широко. Все равно широко улыбаемся, хоть и в маске. Так, улыбаемся широко, открытыми глазами. То можно проверить. Если схема не соответствует, то как бы, ну, 3 попытки. Все понятно? Вопросы есть? Поехали.